Всем привет! Мы в лесу. Сегодня я так балаклава капюшон, потому что вообще противный снег. По городу шли. Сейчас поприятнее в лесу немножко. Можно даже капюшон немного снять. Такие пироги. Моя балаклавка, которую мне муж разрешил купить, которая я не как лысая. Ой, темновато уже в лесу, но хорошо. Почти никого нет. Мы сейчас немножко веток наберем. Нам надо для поделки. Для дела, короче. Вот. Немножко леса вам. С другой стороны.